На последний месяц лета, август, приходится пик ремонтных работ, производимых на отопительных котельных и теплотрассах. Специалисты с афганских теплосетей сейчас задействованы на замене коммуникаций, по которым тепло подается в жилые кварталы, а также на ремонте зданий и технического оборудования котельных. На основании постановления главы города с района был составлен план капитального ремонта тепловых сетей и отопительных котельных Советской гавани. План этот успешно выполняется. В настоящее время тепловые сети ведут очень большую работу. У нас процент выполнения уже 80% на первое число. Значит, сделано очень много теплотрасс. Вот мы на одной теплотрассе стоим. Здесь это теплотрасса по улице Гончаровой. Значит, следующая теплотрасса еще делается у нас на Пионерская 6А, 6Б. И 8 теплотрасс уже сделаны. И остается еще у нас 2 теплотрассы. Из 9 котельных все котельные готовы по котлоагрегатам. 44 котла отремонтированы. Что касается других объектов, были созданы у нас бригада по ремонту тепловых колодцев и 2 бригады были созданы по ремонту тепловых сетей. 6-я котельная своими силами отремонтировала всю котельную, остальные были тоже на угольной котельной создана бригада, которая успешно завершила эти работы. Остались работы по наладке, установке оборудования и покраска. Все вышеперечисленные руководителем с афганских теплосетей Иваном Быцко работы и те, что уже сделаны, те, что еще предстоит сделать до начала отопительного сезона, требуют серьезных финансовых вливаний. Я что хочу обратиться к жителям города, у кого есть долги, погасить долги. Денег очень много надо, их практически не хватает. И очень просьба, у кого есть долги, погасить за это время. Полным ходом идет подготовка к предстоящей зиме и на жилом фонде Советской гавани. Сотрудники администрации города Советская гавань комиссионно проверяют ход ремонтных работ, проводимых управляющими компаниями. В рамках подготовки к отопительному сезону 2017-2018 администрацией города проводится проверка подготовки управляющими компаниями многоквартирных домов. В настоящее время решили проверить компанию «Управдом СДВ». Что конкретно вы проверяете? Мы проверяем готовность тепловых сетей, водоснабжения, канализации к началу отопительного, еще плюс тепловой контур. В подвале дома номер 15 по улице Партизанской сейчас активно ведутся работы по замене розлива отопления. Управляющая компания «Управдомус» всего-то несколько месяцев назад взяла под свое крыло дом номер 15 по улице Партизанской. Но за это время сделано уже немало. Летний период, время подготовки к отопительному сезону, к предстоящему. Наводите порядок в подвале дома номер 15 по улице Партизанской. Да, на этом доме сейчас производится замена розлива отопления на половине дома. Замена производится на трубы полностью на полипропилен с установкой балансировочных клапанов на все стояки, чтобы можно было регулировать подачу тепла, ну и экономить, соответственно, на тепле жителям дома. Дом полностью оснащен общедомовыми приборами учета. Да, приборы учета полностью все есть. Когда мы на дом зашли, уже стоял общедомовой прибор учета тепла и однотарифный одноставочный прибор учета электроэнергии. Мы в первый же месяц установили на холодную воду узел учета и заменили прибор учета электроэнергии на двухтарифный. Как долго этот дом находится в вашем управлении? С 1 января 2017 года, то есть чуть больше полугода. Ну, люди, я думаю, уже ощутили эффект на себе. Как люди воспринимают вашу работу? Уровень платежей повысился? Большинство людей позитивно оценивают. Есть, конечно, люди неплательщики, которые ждут, когда им отключат коммунальные услуги какие-нибудь. Мы сейчас активно проводим борьбу с должниками путем отключения электроэнергии. Ну, некоторые люди сразу оплачивают, некоторые ждут дальнейших действий. В дальнейшем мы планируем отключение горячей воды, как отопительный сезон начнется, ну и подачу исков в суд. Жители Партизанской 15 не скрывают своего отношения к происходящим в их доме переменам. Довольны управляющей компанией? Да. У нас Роман Викторович очень ответственный,
молодой человек. Сначала, конечно, мы когда по первости с ним встретились, мы как-то были сначала недоверчиво относились, зато сейчас мы все очень довольны. Я не знаю, сколько людей, столько и мнений. Лично я довольна тем, что работа ведется. По первому звонку только что скажем, что-нибудь попросим, у нас все меняется. Что в квартирах, а здесь в подвале так ребята уже вторую неделю работают у нас. Все, что требуется, меняется. Мы ходим, смотрим, проверяем, это наша работа такая. У меня есть такое вот пожелание к тем людям или жильцам нашего дома. Будьте благоразумны, откройте глаза на то, что ведь мы же не себе в карман платим, не ему мы платим, никому. Мы платим на то, чтобы нас облагоустраивали, наш дом, нашу территорию. Посмотрите, у нас все покошено, все убрано, все помойку вывозят. Так платите, пожалуйста. Мы, пенсионеры, платим безукоризненно. До 10 числа мы готово дело. А вот есть такие, кто... Очень хочется им пожелать. Будьте благоразумны, будьте к нам, ко всем людям честны в том плане, что платить обязательно надо. Администрация города Советская Гавань настоятельно рекомендует жильцам многоквартирных домов не только вовремя оплачивать полученные жилищно-коммунальные услуги, но и следить за сохранностью общего имущества домов. Следить управляющим компаниям, чтобы были закрыты подвалы, технические подполья, чтобы не происходило снятие задвижек, срезание труб всевозможных, как произошло на некоторых домах в городе Советская Гавань. Это будет приводить к дополнительным затратам управляющих компаний. Сайт информационной поддержки «Наша Гавань».